Представьте себе ночной лес. Лунный свет мягко освещает путь перед вами, создавая серебристую дорожку среди деревьев. Слышен тихий шепот листвы, которая слегка покачивается под легким ветерком. Вы идете по тропинке, ощущая мягкую траву под ногами. Вдалеке виднеется мерцающий огонек. Это горящий костер. Он привлекает вас своей теплотой и уютом. Когда вы приближаетесь к нему, вы чувствуете приятное тепло, которое согревает ваше тело и душу. Огонь танцует, разбрасывая искры вверх, создавая магическую атмосферу. Вы садитесь рядом с костром и смотрите на пламя. Оно отражается в ваших глазах, наполняя их светом. Вам кажется, что огонь говорит с вами, передает свою мудрость и силу. Пламя костра горит ярко и уверенно, как символ вашего внутреннего огня, который никогда не погаснет. Вы поднимаете глаза к небу и видите множество звезд. Они сверкают, словно бриллианты, отражая свет луны. Звезды напоминают вам о том, что в мире есть много красоты и чудес. Они также символизируют ваши мечты и желания, которые всегда будут светить вам в темноте. Погружаясь в эту атмосферу, вы начинаете чувствовать, как ваша энергия восстанавливается. Усталость уходит, оставляя место для спокойствия и гармонии. Ваше настроение поднимается, вы чувствуете себя более бодрым и полным сил. Этот ночной лес, горящий костер и звездное небо становятся вашим убежищем, местом, где вы можете найти покой и вдохновение. Здесь вы можете наслаждаться красотой природы, слушать ее звуки и находить ответы на свои вопросы. Пусть этот мир остается с вами даже после того, как вы вернетесь из своего путешествия.